Ну что ж, я хочу попробовать первый продукт. Это средство для мытья посуды. Я уже поставила для него дозатор. Но хочу сказать, что дозатор длинный для этого как бы флакона. Его можно либо подрезать, ну, либо он там внутри согнется и будет лежать на самом дне, чтобы все мыло полностью потом из него можно было достать. Попробуем помыть стакан. У меня кружка, она не очень чистая. Как бы вроде и чистая, да, но прозрачная, на ней остаются следы. Хочу попробовать ее помыть. Ну и хочу посмотреть вообще, насколько он пенится, да. Говорили, что не сильно пенящееся средство. Ну, посмотрим. Я вот его специально просто размешаю ложкой. Ну да, пена такая как бы, ну, не сильно пенится. Получается такая более такая жидкая пена. Ну, посмотрим, что получится, если помыть уже мытую, но не очень хорошо кружку. Мою специально без тряпочки, без какой-то мочалочки, потому что, честно говоря, это мой второй опыт. Первый мне очень понравился. И хочу такой же самый сделать уже на камеру. Да, я не удержалась, помыла уже один стакан. И просто без рук мыла, просто как бы без мочалочки мыла, только руками. Мне результат очень понравился. Да, вот то же самое я сделаю и сейчас. Даже без тряпочки. Легко смывается. Аромат такой легкий, может быть, ну чуть-чуть цитроновый какой-то, лимонный отдает, да. Ну вот и смотрите, какая кружечка у нас. Смотрите, как она блестит. Даже просто руками, да, я уже не говорю, если ее мыть нормально с помощью тряпочки какой-то или с помощью какой-то мочалочки. Так что средство мне понравилось, да, 10 из 10. И по качеству, и по запаху, и вы слышите, да, до скрипа, притом просто руками. Так что рекомендую.